как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов-проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам ET9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от Huawei, СТС, TEP и других брендов, как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов-проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам ET9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от Huawei, СТС, TEP и других брендов, как ведущий производитель кабельных сборок и жгутов-проводов. Мы сочетаем более 20 лет АТС-сертификации по стандартам ET9001 FE. Водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от Huawei, СТС, TEP и других брендов, как ведущий производитель